В Украину, идут осенние холода, но заморозки цен на продукты ждать не приходится, особенно на овощи. Вот, например, белокочанную капусту продают аж по 10 гривен за килограмм. Это абсолютный рекорд за все годы. Капуста в этом году, что называется, не завязалась. Вот и на рынках она в дефиците. Минимальная цена 7 гривен 40 копеек. И снижаться она, скорее всего, не будет. Другие овощи из борщевого набора, в том числе картошка, тоже немного прибавят в цене. Цін минулого року чи там минулого поза минулого місяця, а швидше за все, ми вже не побачимо. Це буде планомірне зростання фактично вже до, до нового врожаю. Ми зараз, поки бачимо перспективи для зростання ціни приблизно на 5% на найближчі там, два місяці. Подорожание подстегнут и новые тарифы на электроэнергию. С 1 сентября они выросли на четверть. А значит, все, что выращивают в помещениях, да еще и с сокращением светового дня, уже через месяц прибавит в цене процентов 10. А вот мясо подорожает прямо сейчас. На выращивание птицы и частково свинины впливает самая электроэнергия. Цена на мясо, птиц и на яловичину взросла приблизно на 4-5%. Вартість килограмма куриных будет приблизно 37-38 гривен за килограмм. Вместе с мясом на те же 5% подорожают молочка и хлеб. Традиционно с наступлением холодов поднимутся в цене и яйца. Хорошо, хоть с крупами и сахаром все стабильно. Или нет? Виробництво воно буде э, стосовно круп і стосовно цукру, воно буде відповідати споживанню. Тільки питання в тому, що населення почне скуповувати наперед продукти, тобто робити певний собі запас. Це може викликати додаткове зростання ціни. Так що главное – ніякої паніки. Спеціалісти говорять, що саме худше ми вже пережили прошлої осінню і зимою. і в цей раз обійдеться без внезапних змін ценників на большинство продуктів. До конца года не стоит ожидать каких-то резких скачков инфляционных скачков для большей части населения это не будет уже настолько чувствительно. Осень время массовой продажи собранного урожая. Именно сейчас имеет смысл обойти несколько магазинов и рынков и поискать продукты подешевле. Вы их обязательно найдете. Владимир Кондратьев, Александр Химич, Ранок с Украиной.